Это Владимир. Приветствую. Да, Владимир, если можно, расскажи пару слов про безопасность, да, про саму конструкцию, куда мы вводим дымоход там, и так далее. Да, акцент делался именно на безопасность, поэтому здесь применяется керамический дымоход. Подключение от камина до керамического дымохода делается с помощью металлической трубы.
вот, и подключается внутри дома. Как здесь видно, здесь используют термоизоляционные плиты, которые обеспечивают безопасность, перекрытие и так далее. Этот дымоход мы заизолируем дополнительно еще этим термоизоляционным материалом. Есть приток воздуха с улицы, что немаловажно. Конструктив здесь мы применили металлоконструкцию для того, чтобы вывесить над камином дымоход. То есть, так как блок он сделан из керамзитобетонного блока, то довольно тяжелая конструкция. Поэтому, собственно говоря, здесь сделали очень надежную металлическую конструкцию. Расскажу немножко про камин, про его крепление, про сборку. Стояла техническая задача, это как вызов был такой для меня, как собрать эту облицовку без метизной продукции, без болтов, гаек, поясняю, саморезов и прочее. То есть я здесь применил систему шип-паз в виде крючков и пазов. Это все сделано с обратной стороны на сварку. Сварки даже, собственно говоря, не видно с лицевой части. Фактически у нас есть две несущие колонны справа и слева. И передние панели, они просто навешивались и клинились под собственным весом на этих вот боковых частях. Как пользоваться камином? Прежде всего, конечно, надо взять с собой хорошее настроение, может быть, хорошее вино. Вот. И, значит, с чего начинаем? В этом камине сделано устройство притока воздуха с улицы. Таким образом, камин не забирает воздух из помещения, и у нас более экологичный вариант получается. У нас здесь есть заслонка, которая герметичная, и она открывает приток воздуха с улицы. Вот мы ее открыли. Значит, и теперь камин готов к работе. Открываем, здесь подъемный механизм. Делаем закладку дров, делаем рожек и закрываем. Все, на корпусе камина здесь есть ручка для регулировки подачи воздуха, которая 100% не закрывается, поэтому, собственно говоря, вот такое дублирование приходится делать. Значит, эта ручка позволяет подавать воздух с улицы непосредственно в камин, и таким образом регулируется интенсивность горения в камине. Ну, еще в этом камине сделан вторичный дожиг, тоже хорошо, поэтому дымовые газы, они будут дожигаться, догорать уже в верхней части топки. Камин будет, конечно же, излучать тепло через стекло. Порядка 30% энергии в помещение поступает через стекло. А далее, значит, на корпусе камина, как вы видите, выполнены две такие вот решетки. Это щелевые решетки, так называемые. Сюда воздух прохладный заходит, попадает во внутреннюю часть корпуса облицовки и уже согретым выходит через верхнюю вент-решетку.